Анна, ми знаємо про події, важливі події, які трапилися вночі. Про штурм МВС сепаратистів. Скажіть, будь ласка, що, що тепер відбувається в Маріуполі? Чи правда, що загинуло троє, поранено 13 та 62 заарештовано? Я вибачаюсь і буду розмовляти російською. Нічого, тому, будь ласка, мені так зручніше, сейчас в Маріуполі тихо. вистріли. прекратили раздаваться примерно в 2 часа ночи. До этого времени ну, город не спал и не спал по многим Если причинам, потому что слышались взрывы, слышались автоматные очереди, и над городом летали истребители, и вертолеты, и ГУ э, морально, психологически очень давил на местных жителей. Э, ситуация разворачивалась э, так, как, э, в общем-то, уже сообщали местные СМИ. Где-то примерно в двадцать-тридцать к воинской части тридцать-пятьдесят подъехали несколько автобусов, из которых высадились люди в сером, серой каму, камуфляжке. Вначале их было где-то человек 100 потом э, они начали просить подкрепления. Э, эти люди действовали очень организованно, они выстроились по периметру воинской части и стали туда забрасывать какие-то взрывы устройства. Сразу было непонятно, что это именно, потом мы поняли, что это коктейли Молотова. Э, солдаты воинской части дали ответную очередь. Сначала была предупредительная серия предупредительных выстрелов в воздух, после чего они начали стрелять на поражение, когда захватчики пытались проникнуть на территорию воинской части. Надо сказать, что заборы в этой воинской части не ремонтировались, наверное, лет 50, и они вообще представляют очень жалкое зрелище, поэтому, собственно говоря, штурмовать не представляло никакой, никакого труда для захватчиков. Несколько человек проникло на территорию воинской части, и там завязались бои. Вот в результате этих столкновений уже на территории самой воинской части и произошли вот эти вот несчастные случаи, жертвы, раненые. Три человека официальная информация. У нас в Мариуполе говорят, что четыре человека погибли. Но опять-таки это только разговоры, точного подтверждения погибших мы не знаем. И да, спецоперация продолжалась после того, как пришло подкрепление, она уже продолжалась по захвату вот этих серых или зеленых человечков, как их правильно назвать, но уже не возле воинской части, а в окрестностях. Раздавались выстрелы до двух часов ночи возле здания городского совета и люди и возле детской больницы номер три, к счастью, ночь, и никто не пострадал, потому что просто людей на улицах не было. Вот такая информация.